Извиняюсь то что жую. Удивительно, редко кто извиняется. Обычно жут, срут, пьют на камеру. Да, ну. Зачем это? Да я тоже думаю зачем. Вы, да. что поговорить так, прожу и поговори. Лукарик просто заживал. Ну, я понимаю, да. Да. О чем же, о, о чем здесь общаетесь? О войне. О чем еще может россиянин с украинцем говорить? Война между нашими странами. Так не война же вроде СВО. Так идет. как? Вы задолбали. Вы до сих пор вчерашние. Уже все говорят война. И Путин говорит война. А вы боитесь сказать, потому что к вам может прилететь. Какие вы сыкуны там в России? Путин почему говорит все... война. Медведев говорит война. Мишустин говорит война. Все в ваши этой самые в Думе говорят война. А у вас СВО. А Пусть... почему я СУ? Чего-то? Да что же у вас Почему такое так? за операция, затянувшись? Что вы там оперируете? Я так и не пойму. У вас как-то они вдохнут по-особому, как-то так по оперативному. Помождаем, как бы, Украина от фашистов. Украина от фашистов. По-моему, фашисты вы без объявления взяли на нас, напали. Почему без объявления? А кто объявил? Это же все было известно. Кто? Это вам было неизвестно. Ну, кому известно. А руководству вашему было все известно. Ну. Так кто напал на кого? Как бы Россия напала не Всё. спорю, ну, но... Шестью, но это было все известно. Да, хоть их Стали... все Сталину известно. тоже было известно, но не гитлеровцы напали на Советский Союз, поэтому были оккупанты, мразью и так далее. Вы же такие же гитлеровцы, ничем не отличаетесь. Да почему? Вот чего? Вот, вот, вот чего хотели взять? Все... Гитлеровцы... гитлеровцы напали не на Россию, они напали вообще на весь мир, хотели завоевать. Понимаете? А ваши мысли? Немцы? Откуда же мы знаем ваши мы... мысли? Может, вы тоже хотели весь мир завоевать? Начали с Украины. Да плохо. Мы просто освобождаем, как от оставшихся фашистов на Украине. А знаешь, а, у гитлеровцев. гитлеровцев тоже было благое намерение освобождать э, с, от коммунистов. Каких нам? В Советском Союзе чатчан? были коммунисты. Гитлеровцы шли освобождать мир от коммунистов. У них тоже были благие намерения. То есть они убивали всех подряд. А просто. Вы, а, Это... вы, а вы кого убиваете? Расскажи мне. Вы видели, что вы творите с городами на Донбассе? Мы Это не хуже. Это как... подряд убили. А как вы знаете, кого надо убивать? А как когда вы знаете, кого надо убивать? Когда не вы не кидали может. на Мариуполь бомбы, как вы знали, что оно попадет именно на армию, а не на мирное население? А вы вообще в том, в том году, когда вот сидели дома на диване, смотрели там... Ну, собачку гладили, кошечку гладили. Вы вообще вы... знали, что было на Донбассе? Я вообще. сам из Донецка, я это все видел, как захватывала мой Донецк, Россия. Ты у меня спроси, я тебе отвечу. Ты, ты, ты говоришь, что хоть не перестань. Вот, вот реально, ты не из Донецка. Вот я уверен на 150%. А ты откуда знаешь? Ты что, Донецк знаешь? Давай проверим. И посмотрим твою уверенность. А зачем на шту... мне это то Все. Сыкло, Если бы ты был в Донецка, ты бы так не говорил. Сыкло, ушел в сторону. Так давай проверим, я с Донецка или нет. Давай проверим. Боже. Ты не с Донецка. Если бы ты был с Донецка, ты бы так не говорил. Подожди, понимаешь? давай так. Давай так. Если я из Донецка, я тебе доказываю. Ты кукарекаешь на камеру, а я тебе пишу. Или ты сыкло? Ты. А вот и все. Вот такой. И вот, ляпнул, а ляпнул, что все? и все. Не понял. А что ж ты сразу заднюю включил? Ну, скажи, да, я уверен, что ты так не из Донецка. Дам. Давай проверим. А ты заднюю включил. заднюю я включил. Ну, Объясни ты, мне, какую ну, заднюю. Ты не стал проверять. Сказал, голословно обвинил, что я не из Донецка, и заднюю включил. Говорю, а давай проверим. А ну, если. Так, ты, меня, а если... Пойдем, ты первый... мне сейчас что-то на телефоне покажешь, что ты из Донецка. Я что -ли, тебе или паспорт чего? покажу. Кукарекать будешь? Да, мне знаешь. Вот и все. Нет. Вот и все. А мне знаешь? А зачем тогда тебе что-то доказывать, если нет, а мне подожди. знаешь? а давай другой вопрос. Давай нет, другой нет, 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 тема Донецка. Вот ты Ты Донецк, Донецк давно освобожден. Ты Там куда? Нет. От кого? Он захвачен. Он захвачен. Нет. Россиянами. Там флаги российские. Ну? Ну что значит? Граждан. Ну, Украина была. Украинский флаг. Туда пришли россияне, захватили, воткнули свой флаг. Ну просто, как ты, немцы? просто ты тот как человек, немцы? который не как поддерживает немцы? Россию. Что значит поддерживать? И так они, были раньше те, кто немцев поддерживали, да, а немцы приходили в свой флот. Лучше, блядь, замолчи. При чем здесь сейчас немцы? Ты живешь в Донецке? Сейчас нет, мой Донецк оккупирован. Как я могу жить? Меня убьют. Только, простите, Понимаю? конечно, тысячи, там, тысячи народа, которые живут в Донецке, угу. конечно, кто-то будет против. Ну а зачем? Что? Подожди, они а... жили Подожди, в Украине. А и вы сейчас это... вдруг а зачем... стали России. А зачем вы тогда пришли? Но большинство, -то, большинство -то не... за Россию. Неправда. Не а кто считал? Правда. Кто считал? Это правда. Что значит большинство? Кто считал? Люди. Как, Люди. Это... как они Люди. посчитали? Люди, которые там жили. Как они посчитали? Да, которые хотели стать российскими ну, хорошо. гражданами. 3000 тысячи человек хотело стать, а 10 тысяч не хотело. Это уже твои это, не знаю, присказки, откуда-то я не, это не знаю. Это ты сказал, что их большинство. А? Это же твои присказки. Ну ты сказал, Слушай, что ты посчитал, что их подожди, хотели подожди, они. Подожди. А я говорю, что не хотели. Вы оккупанты, подожди. вы пришли, воткнули в Украину свой флаг. Ладно, вы освободили обставили, сказали, это Украина, и но только мы... Большинство, большинство донбассовцев которые там жили, они захотели стать российскими гражданами. Нет, это, это неправда. А как ты проверил, что они захотели Это, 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 это Нет, ты Нет, подожди, захот... я у тебя спрашиваю. Ну, я тебя спрашиваю, из-за этого. Я тебя спрашиваю, понимаешь? как ты проверил, что они захотели стать российскими гражданами? Потому что вот сейчас вот так вот стало, как? вот так вот сейчас. Если стало? бы люди не хотели, этого бы не было. Да, ты, ты, смотри, я тебе рассказываю. 41 й а? год Киев... Слушай, ты мне да что серии... ты загоришь? Что да, ты да, загорелся. Автор, первый год. Ты... ты от фашистюх тех ничем не отличаешься. Тогда немцы пришли, оккупировали Киев. Кто-то ушел из Киева, а кто-то остался. Он вынужден был получить Аусвайс немецкими марками рассчитываться. В Киеве были немец... фашистские флаги. И тогда немцы сказали: да, эти люди хотят, чтобы мы тут были. Ты ничем не отличаешься от тех фашистюх. Ничем. Хуя не рассказываешь, блядь, про... Про 41 год. Хорошо, давай что в твоем понятии а, Вот вот по тебе видно. Ты, Но... ты мне сейчас рассказываешь про 41 первый Но... год. Да. Аналоги, аналогия, ё, аналогию понимаешь? провожу, да. Без объявления войны, аналогию. Зашли... Какую, за. Аналогию. Какую ты аналогию проводишь? За ш Лю, Я Разнали тебе. Еще по... раз повторяю. Петляй. Я тебе еще раз повторяю. Ну давай, повторяй, петляй. Давай. Петляй. Давай. Вот. Вот, вот есть, да, Украина, Донбасс, украинская, там, да, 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 да. Их с -го года Россия зашла, кто? отодвинула кто? М... отодвинула м... кто? отодвинула ну, подожди, м... вопрос. Арми... Подожди, да я скажу, потом ты скажешь. Так ты как Ленин отодвинула, у нас Отодвинула нету. украинскую армию от Донбасса, и люди проголосовали, что мы хотим стать... Российской территории. Могу Вот я, она могу стала. Тебе, могу тебе И у нас. У вас сейчас просто настолько. Подожди, ты вещаешь. Что вы просто... Ты вещаешь или слушаешь ответ? У нас диалог с тобой... Я тебе сказал, ты услышал меня. Я тебе сказал, ты услышал. А давай теперь ты меня слушаю. слушаешь меня. Да? А опять да. давай про, про, про 41 год. Давай да, Смотри, мне. люди в Донецке мирные жители. У них стоит войска, у них стоит полиция. Россия приходит, конечно, выбивает наши украинские войска. Зачем вы пришли в мой донец? Голосовать, блядь, на то, И что Правильно, мы под, там, ду мы под дулами б**, автоматов б**. можно организовать любое голосование. А не, да конечно, б**. Вот ты такую сейчас хуйню несешь. Вот просто. А что ты ругаешься честно. вообще? А что ты матом вообще ругаешься? Я с тобой культурно разговариваю. А ты как быдло. Да потому что они как с тобой разговаривают. В смысле, так вот ты, ты сейчас такой ерунду. Да потому что ты ерунду несешь. Подожди, как можно? тебе под... может не Подожди. нравится это. Тебе Путин это сказал. А, ну, правда, а, ну, правда давай, то, давай. а правда, правда, а правда-то на самом деле другая. Никто вас не звал. Давай. Вы взяли Донецк, Луганск и Крым оккупировали. Сила и оружие по праву. Силы. Какой, Крым, блять. Крым блять, уже давно наш. Блять. Он и и, и из блять, из каких покон веков был С наш? Из каких, ваших, ваших? Ваших? каких покон веков ваших? В 1991 ну, году блять. чей Крым был? Вот. наш блять, был всегда. Блять, блять. Ну, ты, Просто что? здесь. Тогда это Курская область наша. Она тоже наша была из веков. Ну, в смысле, перестань. Открой карту дореволюционную. Курская область ходила в Украину. Вот сколько с вами можно спорить? Вам не надо просто... Вас надо. Вот вчера прилетел в нефтегаз этот самый завод перерабатывающий. Мало. Надо, чтобы я этой ночью куда-то прилетело. Позавчера прилетело и мало прилетело. Вас медленно надо уничтожать. Пока вы сюда ваших на убой отправляете, мы уничтожаем ваше предприятие. Все, вы должны там, ну, п***ть, вы должны распаться на мелкие кусочки и потом... Жопка загорелась, жопка загорелась у, у меня, меня. загорелась. НПЗ загорелся, НПЗ загорелся. загорелся, а тебе радостно. Жопка у тебя горит. С чего это? С чего это нам мне? загорелась. Ты понимаешь? Ты же, ты же все прекрасно понимаешь. Я прекрасно понимаю, а что, что вы россияне вы? это оккупанты. Что вы будете в жопе. Понимаешь же ты. Подожди, вторая армия Будет мира, третий год и никак. Ну куда уже дальше вы? Куда дальше? Ну да скажи. Как... А танки Слушай, уже в 60-х году идут. Как же вы не начали, у вас уже воевать нечем. В 60-х годов танки идут. Ты что дурак, что ли, ни о чем. У нас еще 100. А Путин знает про это? Блядь, он лучше меня знает намного. Ну, танки 60-х... Даже я знаю, Даже я знаю. Зачем он танки 60-х годов отправлял? Просто неохота. Понимаешь? Неохота. Конечно, конечно, неохота. Танки надо старые сначала утилизировать, а новые мы бережем для какого-то случая. Только для какого случая вы бережете новые танки? Так что просто... А, а что ж сразу? Третий год никак. Что, 50... третий год? Ну как, в 22-м году перестан, на... да наступили. Ну, До Красноармейска 50 Если километров от Донецка говорить. никак не дойдете. Почему? Ну, ерунду ты сейчас говоришь. Вот, ну серьезно. подожди, ну подожди. Ну от Донецка. понимаешь, ты сам прекрасно все понимаешь. Вот сам прекрасно это, ты все понимаешь. Это ты какую-то ахинею несешь. Я у тебя четко спрашиваю. Вторая армия мира сдулась на Украине, обломала клыки свои. Танки идут 50-х годов. У вас буханки уже закончились. Буханки. У вас армия покупает за свои деньги бронежилеты, автоматы. Ты посмотри, ваши Z-каналы там жалуются, сопли плачут. Корейцев уже присла... забрали. Зачем вы, корейцы, пришли? Где ваша армия? Или ты скажешь, что корейцев нету. Ну скажи мне, что корейцев нету, а где ты их ну, видел? Не гори не гори, ты там. не гори. Не гори. А мне нравится. Все будет, все будет. Я, а думаю, тебя, я, тебе я, я думаю, что да, ра ра развалится, НПЗ все погорят, предприятия крупные погорят. Да? И будете нет, тут нет, улыбаться, так не будет. жрать будете травку, как корейцы. Все, я пошел. А вы? Чао. А вы-то что будете? У нас все прекрасно. А вы-то что будете? А мы будем на вас смеяться, плевать, и вы нам еще будете Украину нашу нынешнюю восстанавливать. Ставьте лайк, подписку, комментируйте. А я пошел дальше. Фашистики. Чистая. чистом виде.